Попал в место лишения свободы, где ну, мы не становимся пушистыми, мы не становимся мягкими. И мы попадаем в среду злобы, в среду, в среду личного я, где каждый делит какую-то свою территорию. Каждый срок выходил, думал, все, вот это начну все сначала, все по-другому, все. Опять выходишь, опять та же среда обитания, опять те же друзья, опять та же крутизна. Третья как говорится, в места лишения свободы. Заболела туберкулезом. Начал чахнуть на глазах. И уже последним сроком, когда меня опять привезли на 89-ю колонию прямо из тюрьмы, я уже был в плачевном состоянии. 46 килограмм. Врачи уже, никто на меня не ставил ставки. Стоишь у края могилы образно. Я понял, что уже все. Но в своей жизни я столько нарушил. Я вышел на улицу и говорю, Господи, если ты есть, прости меня. И с того времени, 4,5 года я иду за Богом. Здесь я обрел свободу духовную. Я освободился отсюда. Церковь меня поддержала, благотворительный фонд меня поддержал.